Всем привет, с вами я, Граучев. И как же освободить все советские пристраны? То есть Украина, Беларусь и так далее. Выбрать путь Троцкого. И найти здесь фокус. И найти здесь фокус автономной Советской Республики. Так, да, это Троцкий. Мы можем освобождать все страны, которые нам мешают. То есть, например, если здесь отпустить кучу стран, которые я сейчас буду союз, абсолютно без стран. Именно так выглядит Советский Союз в полной раздробленности. Угу.